В минувшую пятницу аким города Степногорска Иркибулан Баяхметов посетил с рабочим визитом поселок Заводской. В ходе визита градоначальник проинспектировал проведение ремонтных работ внутрипоселковых дорог. По словам акима поселка Марата Мадьярова, на капитальный ремонт дорог поселка Заводской протяженностью 1400 метров в текущем году было выделено около 28 миллионов тенге. На сегодняшний день ремонт уже начат по улицам Баужан-Мумушылы, Абая-Кунамбаева и Етекбай-Би. Завершение ремонтных работ, проводимых подрядной организацией Кокши Агр Инвест, планируется в конце августа этого года. Смотрите, давайте так, за дорогой смотрите, Тимир Бадарбаевич. Все, вот сейчас начали, там, я так понимаю, без тебя закончат, сюда на асфальт сюда придут. Да. Это буквально там сколько у нас? Ну, буквально 5-7 дней. 5-7 дней, да? И на контроле держите, смотрите, самое главное за качественно смотрите. И тротуар, думаю, тоже по знакам вопрос решен, проблем нету. По окончании встречи аким города дал ряд конкретных поручений по недопущению срыва графика проводимых работ и обязательному благоустройству территории после завершения капремонта.